Дорогие друзья, это видео было снято подробно о реальном выживании, когда есть задача снять контент, но основная миссия – сохранить здоровье и пережить ночь после урагана. За кадром не было трейлера с едой, приятным спальным местом и командой, как у многих выживальщиков из разных шоу. Только я, сырость, жажда, голод и дикие звери, обитающие в лесу. Приятного просмотра! Здорово, рейнджеры, на связи XM, и сегодня у нас с вами ночь в мокром, промозглом, дождливом лесу. Поехали! Началось все с дальней дороги. Уже порядка 30 километров я ехал по суглинку, до места, где и был желанный заход в лес. Лесной массив встретил меня агрессивными зарослями борщевика и крапивы на входе. Пончо-непромокашка защищала от их попыток ужалить, хотя местами крапива все-таки пробивала штаны из плотного рипстопа. Шел по компасу на пальце, а на поясе висел минимальный набор выживания, о котором я рассказывал в прошлом видео. Именно он поможет мне пережить эту ночь в целости и сохранности, хотя и без комфорта, а слова совсем. По дороге встречаются самые разные участки леса. И низкий хвойный, так называемая чапыга. Ее, кстати, очень любят медведи. А также старые массивные березы, перекошенные лесными бурями. Впереди река. Важное место для любого человека в ситуации выживания. Если задача спастись и выйти к людям, самый оптимальный вариант – идти вдоль нее. Так обязательно куда-нибудь да выйдешь, если, конечно, это не тайга, где можно идти неделю и никого не встретить. До захода солнца остается не так много времени, поэтому концентрируемся на поиске места для лагеря, а дальше действуем по ситуации. На шее расположился верный свисток. Периодически продуваю его, как предупреждение местной фауны о том, что я тоже здесь есть. Природа порой удивляет самыми необычными формами рельефа, как на картинах. По пути собираем все полезное, например, береста. Даже в сырую погоду, за счет разнообразных масел внутри себя, она вполне может выступить в роли растопки. Если видим смолу, также не проходим мимо, а заворачиваем прямо в бересту. Они будут нашими помощниками в добыче огня. Исследуя берег реки, наткнулся на заросли дикого винограда. Выглядит просто сказочно. Если бы не комары, остался бы там, из-за красоты места. Ставить лагерь у реки я не решился. Слишком много насекомых. Жужжание стоит гулом в ушах, а также точка интереса для животных. Места дикие, и не хочется удивить местных обитателей своим присутствием. Порядочно отдалившись от комариной реки, набрел на дождевой ручей. Очень приятная находка в моей ситуации. Двигаюсь дальше вдоль него, а дождь постепенно усиливается. Тучи сгущаются, что усложняет вообще весь процесс нашего выживания. Друзья, что интересно, папоротник – растение, которое обладает свойством отпугивания комаров. Неизвестно почему, но около него комаров всегда и гнуса меньше. Поэтому я сегодня даже немножко соберу, наверное, и обложусь им хорошенько. Раскаты грома пронзают небо, полумрак окутывает лес, атмосфера, как в фильме ужасов. Но мы знаем, что делаем, и это самое главное. Друзья, я нашел такое вот место. Казалось бы, хорошее, а там рыжие муравьи. Честно сказать, не хочу я с ними вместе спать сегодня ночью, потому что неприятно они кусаются. Идем дальше. Преодолевая поваленные замшелые колонны деревьев, двигаемся все дальше в дикий мокрый лес. Друзья, типичный древесный выворотень. Два дерева упали, это были их корни. Здесь, конечно, тоже можно в теории вырыть себе неплохое укрытие. Но в ситуации однодневного выживания я бы не рекомендовал вам что-либо рыть, потому что это трата энергии и сил, да, друзья? Нам нужно что-то максимально простое, рабочее и эффективное. И в конце нахожу его. Небольшой куст ивника на краю глухого оврага, а во овраге ручеек. Тут и будем обустраиваться. Подробно осмотрев место на наличие муравьев, я принялся его расчищать. И если честно, когда все настолько влажное, работать с деревом становится в разы менее приятно. Я бы даже сказал в какой-то степени мерзко. Почти все мерзко, настолько мокрый дикий лес отличается от сухого. Нашел неподалеку молодую, но уже увядающую рябину, пораженную серой плесенью. Дерево еще не успело окрепнуть, но уже приговорено. Недолго думая, решаю использовать ее для каркаса нашего укрытия. Рябина – древесина куда более плотная, нежели ива, и рубить ее, особенно без колотушки, трата огромного количества сил. Корневая система у нее слабенькая, а мои ноги и спина нет, поэтому раскачиваю в разные стороны, вырываем из земли. Обрубаем лишнее, для примера без колотушки.
Как видите, уходит много времени и сил, поэтому незамедлительно создаем лесной чудо-инструмент. Чем это нам поможет, друзья? Сейчас увидите. С этой штукой любые действия гораздо более просто выполняются, абсолютно. Все. Перерублено. 5 ударов, и ты красавчик. Теперь кладем эту тему на... О, это что вообще? Интересно. Какой-то корень. Оранжевый. Ха, прикольно. Но я не знаю, что за корень это, поэтому есть его не буду, конечно. Ливень в самом разгаре, промокает все, и пончо не спасает. Влага пробирает в том числе и изнутри тела, так как работаю активно. Мой рюкзак с техникой стоит просто под деревьями, под ивником и накрыт моей панамкой. Ну, дай бог ему здоровья, как говорится. Друзья, достал камеру, чтобы показать вам хоть что-то, потому что это просто жесть, ливень мощнейший. Ну, мощный реально, хороший дождь, я бы сказал. Все заливает максимально. Видите мое лицо после того, как я рубил, собственно, да, эти хвойные ветки, чтобы уложить ими хоть немножко нашего укрытия. Вот. Все в воде, нож выскальзывает из рук, ноги давно промокли, а силы не бесконечные. Решаю для начала накидать лапника сверху каркаса, укладывая его как черепицу, и взять передых. Сел на лежащую в глине колотушку, чтобы создать хоть какую-то прослойку между собой и холодной мокрой землей. Не очень удобно, но хотя бы не простудимся. Заполз я в нашу прекрасную лисью нору. Я прекрасно знаю, что дождь может и не закончиться, но я надеюсь на лучшее. И комары тоже говорят здравствуйте. Друзья, по поводу тех, кто писал о том, что летом выживание — это приключение и развлечение. Это, друзья, совсем не так. От переохлаждения можно потерять свое здоровье в миг вообще. Все просто спокойно. Друзья, дождь может и не кончиться, поэтому пока есть возможность, пока он не прям стеной, идем доделывать наше укрытие вручную. Заливает. Укрепляю спасительный навес вторым и третьим слоем лапника, чтобы была хотя бы минимальная защита от всепроникающей влаги. Дождевой ручей течет вовсю, но эта его часть мне не понравилась из-за большого количества глины в почве. Приметил другой участок ручья, там где вода явно чище. Друзья, конечно, работая, мне хочется пить, да, и как же решать вопрос с этим, да, во время дождя, это очевидно. Нам не нужно с вами ничего не кипятить, воды мы можем добыть достаточно просто. Сначала была мысль набрать воды в пончо, но я быстро забраковал эту идею, так как это оказалось просто неудобно. Возможно, было бы проще снять его и уже набрать, положив на землю, но тогда я бы сам промок до нитки. По итогу стряхивал капли с листвы деревьев. С хвоей не советую, слишком много мусора летит. Попробовал отжать воду из панамки, но хбшные там только поля, поэтому получилось не очень эффективно. Смешно, конечно. Смотрим. Но с каждого дерева по постока, в принципе, я думаю, что со временем набрать можно какое-то количество воды. Крайне важно создать изолирующую прослойку от земли. Мягкая и податливая ива – в этом наш главный помощник. Собрав достаточное количество дерева, взял 2 толстых полежка, как основу нашей лежанки. Сейчас я вам покажу, как она устроена. Сначала снаружи, чтобы вы ее увидели. На 2 поленца кладу жерди длиной по 2 метра с хвостиком. Все очень мокрое. После укладки нашей лежанки вбиваем колышки. Их я даже не затачивал, так как почва максимально податливая из-за дождя. Устилаю спальное место лапником, как дополнительным слоем, отделяющим меня от холодной земли. Сначала отряхиваю его от воды, само собой. Комаров очень много. Ивовой корой связываю листья папоротника. Посмотрим, насколько это поможет. Получаем самый настоящий папоротниковый веник. Ночью узнаем, насколько он будет эффективен.
Вот у меня сумка, друзья, там я храню свою аппаратуру. Очень надеюсь, что там ничего не промокло, хотя есть сомнения. Тем временем у нас с вами 7 часов вечера. Пока я занимаюсь строительством, друзья, я решил просто-напросто оставить мою кружку под дождем около дерева, которое наклонено, над ним кроны нету. И 3 листа папоротника я направил в кружку свою, чтобы они потихонечку наполняли ее. Конечно, без огня в такую погоду все выглядит печально. Вечная мокрота реально давит на ментальное состояние. Но если есть знания, значит есть и решение. Тем временем, пока я занимался строительством, папоротниковая установка над кружкой собрала мне немного воды. Да, это мизер. И дополнением слизняк внутри. Но работает. Недалеко от лагеря стоял старый трухлявый пень. Казалось бы, совсем бесполезный, но не в нашей ситуации. Проверяю ножом, насколько глубоко влага его пропитала, понимая, что сердцевина более-менее сухая. Отличное топливо для костра, друзья. Вернувшись в лагерь, задумал врыть его в землю, чтобы получилась своеобразная огненная свеча. Со строительством в ближайшее время я закончил. Переделываю колотушку в лопатку и начинаю рыть. Корни сопротивляются, понимая, что идея так себе. И прислоняю его к ближайшей иве, чтобы работать было проще. А теперь я покажу вам главное. Как же все-таки согреться в мокром лесу. Слегка натираем смолой бересту. Главное, не совсем мокрую. Обычно на одной стороне березы береста суше, чем на противоположной. Так вот, эта менее влажная сторона нам и нужна. Обухом ножа наскребаю тонкий полупрозрачный слой в одну кучку, а дальше работа огнива. Главное сразу же иметь больший кусочек бересты, чтобы наш огонек не прогорел в холостую. С огоньком очень бережно, предварительно расковыряв пень, дабы создать пространство для воздушных потоков. Вкладываю бересту внутрь выемки. Даже упав на землю, береста не затухает и продолжает гореть. Масла, которые в ней содержатся, и смола делают свое дело. Лес полон разнообразных звуков. Несколько раз сегодня я слышал шаги и треск веток в метрах 50 от меня. Как постоянное напоминание, что я тут далеко не один. Помогаю огоньку, поддувая. Конечно, трубка из моего набора помогает нам, и на самом деле помогает очень хорошо. Влажность очень высокая, даже учитывая пламя, опоясывающее пень. Оно быстро затухает. Решение сделать классический костер пришло достаточно быстро. Оббив мокрую труху с пня парой ударов ноги, переламываю его на 2 части и продолжаю более точно работать с угольками, которые у нас уже есть. Наконец-то, блин, ну просто наконец-то. Ага. При том сильном жаре, что мы имеем после раздувания трубкой, все равно огонь сразу гаснет. Щепки из сухой сердцевины спешат к нам на помощь. Сняв пончо, решил разуться и попробовать просушиться, пусть на нестабильном, но хоть на каком-то источнике тепла. Веревка из нашего минимального комплекта послужит нам для сушки белья. Удлинив ее с помощью рыболовной лески, развесил всю одежду. Она была мокрая насквозь, поэтому подвесил достаточно близко к костру. Пришло время набрать воды. Одеваться в мокрое я уже не хотел. Надев ботинки, направился во враг, к дождевому ручью. Вода, конечно, была с глиной, но было и решение – набрать ее через панамку, плотно зафиксировав на горлышке кружки. Стала ли вода чище? Не сильно. Ну ладно, термообработка все сделает. На ночь немножко попьем, друзья, попробуем, какая была вода.
из того ручья. Нормально. Еще бы туда куча зелени упала, было бы вообще отлично. А так, в целом, пить можно. Друзья, просто невероятное ощущение, когда на тебе вся одежда сухая, ты в холодном, мокром лесу под шквальным дождем построил укрытие, развел костер. И да, друзья, это дорого стоит. Друзья, в целом, ложусь уже отдыхать потихоньку. С собой нож. Пончо очень хорошо от влаги защищает меня. И скажу я вам, в принципе, вполне себе комфортно. Я отделил себя от земли и ивой, то есть древесиной, и лапником, и чувствую себя неплохо, в принципе. Посмотрим, насколько длинной будет эта ночь, смогу ли я выспаться в таком темпе, и всем доброй ночи. Утром увидимся. Заложив вход в свое укрытие лапником, я лег спать. Определенное чувство защищенности присутствовало, ибо я знал, что если кто и нагрянет, то бесшумно внутрь он не попадет. Ночь была непростой. Комаров было совсем немного. Папоротник, по-видимому, делал свое дело. Спал совсем мало. Нервная система была мобилизирована. Обычно в таких мероприятиях первая ночь всегда самая беспокойная. Утро. Первая мысль в голове – надо поесть. Отправился на рыбалку. Но какая рыба без наживки? Благо после дождя под корягами ее достаточно. Забегая вперед, скажу сразу, рыбу поймать мне не удалось. Зато, вымыв кружку, получилось ополоснуть и руки. Все в уколах от хвойных игл, небольших порезах и повреждениях. Холодная вода была изумительна. Но что же я буду есть? Достаточно неочевидный вариант, о котором мало кто говорит. Корень лопуха. Здесь нужно понимать, что корень старого лопуха не подходит. Со временем он деревенеет и становится буквально куском древесины по плотности. Как понять, что лопух старый? Он уже крупный, а если цветет, то уже точно все. Молодой же лопух – другое дело. Корень мягкий, но извлечь его непросто. Стебель легко отрывается, и за него не вытянешь. За неимением лопатки под рукой использую нож, чтобы его достать. Достал пару корешков, промыл речной водой, и можно вернуться в лагерь. Со вчерашнего вечера я не трогал его, в принципе. И только сейчас он дотлевает потихонечку. И то еще есть уголек. Давайте же этим угольком воспользуемся. В темпе направляюсь добыть еще сухой древесины. Старая береза пойдет на ура. Еще и берестой с нами поделится. Поставил на огонь наш корень, который перед этим очистил от шкурки и глины, промыв в ручье. Обложил берестой с этого же мертвого пня. Закипело быстро. Спустя 15 минут слил воду и поставил еще на 20 минут. С первой водой выходит горечь, а вот вторую можно уже использовать, как самый настоящий бульон. Добавил листьев крапивы ради эксперимента. Из ивовой веточки сделал маленькую мешалку-толкушку, чтобы хорошенько все перемешать и продавить. Была идея добавить немного белка в суп, но оставил ее на будущее. Перед вами очень полезное растение, и вот почему. Друзья, это лесной хвощ. Для чего он нам нужен? Мы можем им чистить зубы. Да, такое интересное свойство этого растения, которое можно найти везде. Он реально очищает неплохо. Прям я здесь вижу, остается. Конечно, вам показывать не буду, вот, но поверьте на слово. Ой. Опа. Хорошо. Еще перемешаю.
хорошенько все продавлю. Обязательно пробую раствор на вкус, потому что, по идее, когда первый раз я его проливал, заменял воду на новую, должна была выйти горечь. Вот, и мы посмотрим, как у нас получилось. Друзья, а вот вам задание. Кто первый угадает, почему ночью я спал в связанном виде, получит Telegram премиум на 3 месяца. Пишите свои догадки. Итак, друзья, давайте пробовать наш с вами отвар, который получился. Отвар неплохой. На что похож, не пойму. Что-то отдаленное от картошки как будто, но не картошку. Не, ну с солью это было бы вкусно, ребят. Крапиву прям можно кушать, в принципе. Нормально. Не, реально хорошо. Удивительно. Реально хорошо. Давайте вкусим наш с вами корень, собственно. Так. Вкус проявляется. Что-то между брокколи и горохом. Вот так вот. Крапива хороша. Такая вот у нас с вами получилась каша. Или, не, суп. Больше суп, конечно. И это причем я вообще не искал. То есть я буквально 2 первых паша всех сорвал. Можно было набрать побольше. И тогда реально можно было хорошо бы перекусить. Отличный источник углеводов. Реально. Ладно, друзья. Пора выдвигаться. Подведем итоги. Выживание в мокром лесу, да еще и с минимальным количеством снаряжения, дело очень неприятное, порой мерзкое, но вполне реальное. Только пройдя через подобный опыт, понимаешь, насколько облегчает жизнь перчатки, специальный инструмент и, конечно же, хорошая погода. Вернувшись домой, я лег спать часа, наверное, на 3. А когда проснулся, ощущение было, что меня переехал трактор. Похожие чувства были после чемпионатов по борьбе. Друзья, буду искренне вам благодарен за любую поддержку, канал еще очень маленький, а я правда стараюсь, надеюсь на ваш отклик. Лайк, комментарий, подписка – лучшая помощь от вас. Не забывайте про розыгрыш, друзья. Также в Телеграме есть канал, где люди, увлеченные выживанием, общаются друг с другом. Слово, почти каждые выходные я вожу людей в лес и обучаю там навыкам выживания. Подробности также в канале. Такое вот получилось честное видео, без прикрас. С вами был XM, на связи.